Началось все заново, там, где течет река. Пятая Алиса стала дочка рыбака. В ней души вещал ее старенький отец. Все мечтал красавицу отправить под венец. Но ужасный зверь таился в глубине реки. Злобный и отвратительный хотел ее руки. Раз отец на лодке мимо рифа проплывал, и с тех пор никто его и дочку не видал. Стал шестой Алисой талантливый стрелок. Мог в любую цель попасть, легко спустив курок. Мальчик одноглазый, захвативший темный лес, он дрожать заставил весь народ страны чудес. Но прицел однажды по ошибке соскочил, и певца на площади мальчишка застрелил. Но народ не смог простить ошибки роковой, за нее Алиса поплатилась головой. А седьмой Алиса стала девушка одна, во дворце служанкою работала она. Платье королевы обожала примерять, и вертясь у зеркала молитвы напевать. Но у стен дворца восстал разгневанный народ, и не ту Алису потащил на эшафот. Платье королевское отлетая она, пламени костра была до пепла сожжена. Стал залюдиновою Алисою восьмой, порошки отравы семела под рукой. Жизни человеческий отшельник знал секрет, обещал, что проживут больные сотни лет. Но проклала однажды целителя рука, и он насыпал слишком много чудо-порошка. Новой игрушкой стал он в колдовской стране, этим бедным детям вечно жить в кошмарном сне.